7 числа мы приехали в город Южный. Начало было такое, что у нас было собрание, на котором мы обсудили вопросы организационные. Прежде всего, тоже обсудили наш стиль игры, как мы будем играть, как я вижу наш стиль игры. Собрание было, поговорили про разные вещи, которые нужны девушке. У девушек были свои вопросы. Мы ответили на эти вопросы. На следующий день начали с двух тренировок. То есть мы уже практически прошли семь тренировок. У нас была и работа в тренажерном зале, у нас была работа над Скорость у нас работала над техническими и тактическими элементами. Что хочу сказать, что девушки работают все на сто процентов, хорошая атмосфера в команде, все знают, что у всех ровные шансы, поэтому можно сказать, очень приятно работать, занимаемся только подготовкой к отборочным играм. Ну, практически еще должны доехать три девушки. У нас сейчас у нас выезд в Польшу 19 числа, мы едем, играем со сборной Польши со сборной Польши мы играем товарищеские игры, потом 24-25 числа мы играем со сборной России, со второй сборной России. И вот где-то после этого числа более-менее выкристаллизуется состав команды. Три девушки почему позже приедут. Две девушки еще только вчера, вчера закончили чемпионат Румынии. И еще одна девушка доедет, проходит курс лечения, связанный с коленями. Но ну, сегодня был медосмотр, практически разговаривал с доктором команды, серьезных каких-то э, травм нету. То есть, понятно, сезон только что закончился у некоторых недавно, у некоторых чуть дальше. Вот, но, тем не менее, у нас э, индивидуальный подход. Нагрузки такие, что те девушки, которые недавно закончили, может чуть поменьше нагрузки, у остальных э, побольше. Но, с другой стороны, честно говоря, никто не, не жалуется. Все очень упорно и сильно работают. Поэтому сказать, что был сезон, честно говоря, очень тяжело, потому что э, очень хорошее настроение и к работе прежде всего. Э, все Дают себе, еще раз повторяюсь, максимум, дают, дают себя, поэтому, еще раз повторюсь, очень приятно работать с командой. На сегодняшний день мы, у нас 18 игроков, так как я сказал, еще три человека подъедут. Мы, кроме того, что просматриваем всех девушек, естественно, тоже занимаемся подготовкой команды к отборочным играм. То есть идем, скажем так в одном, в одном, три в одном, то есть и полностью подготовка, тактика и э, просмотр игроков, поэтому э, атмосфера очень рабочая. Я думаю, что после, так как я уже сказал, после 24-25 числа, после игр с Россией более-менее уже будет э, около 16 человек в команде и э, после турнира в, э, в Бельгии, в городе леже э, уже более кристаллизуется основной состав, который будет выступать на отборочных. С Олесей Малышенко я разговаривал. У нее очень большие проблемы со здоровьем. Она последние полтора месяца играла в России на, на таблетках. Поэтому мы с ней поговорили и решили, что ей надо восстановить здоровье. Поэтому она не будет на этих сборах.